я буду голосовать за Максима Георгиевича Луцкого, потому что это человек не только слова, но и дело. То есть он очень многое сделал для Соломинки, для нашего района. Субботники, которые организованы были по убору детских площадок, скверов, парков, отремонтировал детские площадки, более их усовершенствовал, там э, добавил разные там качели, ну кораблики, все такое вот. Вот Чоколовке убирал вот эти вот э, ларьки, которые мешали подъезду к магазинам, к переходам. И, то есть это человек, который не просто говорит, он еще и делает. Максим Георгиевич, значит, в том году, перед Новым годом, организовал очень прекрасную елку. На елке были массовки, значит, э, эти, пар паровозики были, игры были, концерт был. Э, потом бесплатно давали чай и пирожки. Людям все очень понравилось, все остались очень довольны и, ну... Праздник, короче, удался. Было очень интересно и весело. Мне он внешне очень симпатичный. Молодой человек, энергичный. И у него есть как бы желание, есть возможности что-то сделать для нашей страны в дальнейшем.